Поехали. Церковь. Это у нас сегодня такая третья. А мне ее не попасть. Попасть, он въезд. Верхний храм, приход в храм держал на икону Божьей Матери на проспект Культуры, город Санкт-Петербург. Храм-то рабочий, проезд закрыт. Живой-то есть? Ой, да. А храм рабочий, да? Спасибо. Ага. Алло, звонила? Как? Только позвонил, я пока телефон достал. Да? Ну понятно. Ну что, я уже понял, такая жарища. А Саша дома сидит? Ты его предупредил, чтобы он выключил? Ну все понял. Ну ладно, давай. Ага. Ну я понял. Но все равно. Ну да. Ой, я далеко. Туда Ольга Форш туда ездил. Демьяна Беду. У меня это колесо, цепь соскочила, блин. Колесо переклинило, наверное, по кочкам попрыгал. Да, сейчас починю его и приеду. Надо будет профилактику сделать. Колесо подтягивать. Ну ладно, давай, бабуля, скоро приеду, а то на таком далеко не уедешь. Ну да. Ну все, давай, пока. У меня руки черные, как у негра, блин. Ну все, давай, пока. Ну все, пока. Ага, ну все, я понял. Ну давай.
Вон пойдем в храм, сходим. Церковная лавка работает в верхнем храме. Вход в храм. Давай посмотрим.
Аквапарк. Все, опять, блин. Ну что такое, блин? Вот Боже мне показал. Что непонятно. Потому что не перекрестился. Думаешь, видишь, опять колесо убежал. Опять цепь куда-то свинтила. Ну что это такое, а? Все руки уже черные. Идет, идет. Видишь, он трещит. Видишь, опять соскочил, да. До дома доехать, блин. Почему? Видишь, убегает колесо, хоп, сюда, и цепь выскакивает. Вот зараза-то, а? Ты гляди. Вот очередной перекур. О Боже, прости меня, не делай больше таких гадостей. Гонщик, наколи мне купола. Рядом чудотворный крест с иконами, Что такое? Все руки черные. чтоб играли там колокола. С переливами и перезвонами. Наколи мне домик у ручья. Пусть течет по воле струйкой тонкою, чтобы от него портной судья не отгородил меня решеткою. Нарисуй олеющий закат, розу за колючей ржавой проволокой. Строчку, мама, я не виноват. Наколи и пусть стереть попробуй